Герда, ешь малину. Иди сюда. Ешь малину. Малину ешь? Малину ешь? Быстро. Герда, ты сама просила малину у меня? Ешь малину. Ну-ка быстро ешь малину. Герда, ты просила сама. Почему ты не кушаешь? Ну-ка быстро кушай. Села. И малину ест собака. Понятно. Понятно, конечно. Ну-ка быстро кушай. Давай. Давай, открыл рот. И кушай малинку, собачка. Гердонька. Ну, ты же откусила даже. Ну, как вкусно тебе, да? Давай. Давай. Давай, открой варежку. Оп, пошел процесс. Ну, что выплевываешь? Давай. Ну, уже вкусно, да, тебе? Сладенько, скажи. Вот так вот. Молодец. Молодец, скушала. Молодец.